Как нейросеть видит песню «Холли Бам», песня про котят? Подпишись и поставь лайк. Как вы знаете, ребята, у меня живут котята, не цыплята, не гусята. У меня живут котята. Первый котик альбинос, и зовут его Кокос. Глазки разные цвета, это словно чудеса. А второй зовут Серега, любит спать и кушать много. У него одна забота, много спать и кушать много. С виду маленькие дети, но едят словно медведи. Я купил им корм вчера, уже нету нифига. Корм кошачий, корм кошачий. Все картинки выложил на Бусти, ссылка